Мы находимся на проспекте Дзержинского в городе Новороссийске. Вот, собственно говоря, что происходит. Строители везде повыдергивали бордюры, погнув при этом ограждения металлические. По сообщению строителей собираются укладывать новый асфальт и новые бордюры, естественно. На той стороне тоже бордюров нет. Вот возникает вопрос: зачем здесь укладывать новый асфальт? Посмотрите на состояние дорожного полотна. Абсолютно нормальное дорожное полотно. Ни ям, ничего. А вот здесь, рядом, вдоль проспекта Дзержинского, действительно дорожное полотно, вся в ямах, разбито. Когда-то здесь, лет 15 назад, последний раз положили асфальт, который просел. Вот тут и не думают ничего делать. Я думаю, это вопрос к мэру города Новороссийска Дьяченко. Почему деньги налогоплательщиков тратятся вот таким вот неэффективным способом? Скажите, а что здесь будет? Новый асфальт укладываться? Вот вы услышали. Майкопская ДРСУ фирма меряет дорожное полотно, будут укладывать новый асфальт. Чем плох этот, не знаю.